Под знаменем красным к победе! Вперед, коммунисты! Вперед! Я буду орать, вы мне сказали. Мы все за державу в ответе! Она нашей помощи ждет! Выйдет, будь ласка, до нас на зитки и тешит вас по насырам. Наследие предков в боях! А где все эти паразиты, дармоеды, 22 года, где они были? Вперед до победы! Сквозь пламя и дым! Идеологи Коммунистической партии всегда говорили не то, что думают, а то, что хочет услышать народ. Эту прописную истину еще раз подтвердили лидеры Дмитриевской районной компартии, выйдя на площадь к памятнику Ленина с очередной пиар-провокацией. сегодня нет который называется За справедливые тарифы. Развернутый реквизит на привычном месте призывал прохожих не проходить мимо и объединяться под красными знаменами. Так по-коммунистически поупражняться в критике властей, повздыхать о мечте мирового имперского господства. Но прохожие, окинув равнодушным взглядом под великого вождя, спешили по своим воскресным делам. В действенность подобных акций протеста змеевчане уже давно не верят. Поэтому председателю змеевской компартии, товарищу Наточему, пришлось довольствоваться малочисленной горсткой себе подобных активистов. Здесь мы будем вам предлагать, я думаю, кто-то выступит, скажет ваше предложение. И мы, пусть у нас и так много сегодня, хотя я вам говорю, мы развешивали больше объявлений, в три раза больше вас присутствует. Пафосную риторику несколько портил уже давно устаревший мегафон, уставший от идеологических проповедей покрасневших ораторов. Конечно, у них аппаратура помышления наша. Мы уже проведем, да? Конечно, да. конечно, да. пока играем. Чему же на этот раз призывали коммунисты? Снизить тарифы на вывоз мусора или вообще отказаться, по их мнению, от ненужной услуги? Вывозить предлагали не мусор, а почему-то рабочий класс. Структуру создавать нужно рабочий класс надо нанимать и вывозить. Что и не было сделано. Где же эти коммунистические активисты были в 2009 году, когда район утопал в мусоре, в 2011, когда утверждали тарифы, а затем приводили в порядок район, наладили централизованный вывоз мусора? Без сомнения, знают коммунисты известную поговорку «после драки кулаками не машут». Скорее всего, это очередной идеологический ход однопартийцев рангом повыше, коммунистов, сидящих в Верховной Раде. Дело движется к выборам, а значит можно попиариться на мусоре. Неудивительно, ведь размытые лозунги сплотят безликое множество намного эффективнее, чем конкретика, которая чаще всего неинтересна и не вызывает приятной дрожи в коленках патриотов. Каждый год воруют со знанием дела. Честно, волнуюсь, поэтому сейчас это самое восстановлю ворует сознанием дела. А что же народ? А народ молчит. Но поэтому воруют нагло и смело. А вот так коммунисты встречали представителей еще одной акции протеста. И все равно реагируют на нас. Да, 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 да. Субботний выходной день. Город Змеев пестрит не только красными знаменами, еще мы видим здесь необычное зрелище – парад машин коммунальных служб. Одни пришли сюда с лозунгами и призывами, другие – защитить честь и достоинство нашей коммунальной службы. На площадь вышли работники коммунальных служб района, прервав ровно на час свой рабочий день. Плакаты говорили сами за себя. Ведь от ораторского искусства толку не так уж и много. Взяли бы коммунисты хоть раз в руки лопату и отработали 12-часовой рабочий день, выгребая плоды их же бытовой деятельности. Призывают не платить, это справедливо? Нет, нет, нет конечно, А что мы вообще, мы же зарплату не будем получать. А за 500 рублей никто не будет, мы и так получаем 1000. У нас 1200. А тяжелый труд, конечно, конечно, тяжелый. Гребешь, гребешь, не ни рук, благодарны. ни ног. Не, не все через окна, всю под ноги. Ну, вышли на митин, ну как? Потому что нам не платят деньги за мусор. И зарплата минимальная, а работа очень тяжелая. Ну как работать, если люди не хотят платить? И куда этот мусор выбрасывать? На улицу, в леса. Зайдешь сейчас в, в лес за грибами? Невозможно заходить, везде мусор. Так что дальше делать? Будем просто... Бросать и не работать. Так нельзя. Есть же люди, которые платят. Дмитрий вот уже год работает на предприятии в сервис» водителем мусоровоза. На его веку, как коммунальщика, сотни тонн вывезенного мусора. Работа тяжелая и неблагодарная. Усложненный график без выходных. Пришел на площадь, чтобы поддержать имидж коммунальщиков и не дать горских коммунистов саботировать население. Ну потому что коммунисты устроили эту демонстрацию. Непонятно к чему она вообще, зачем она делается. Мы работаем, из последних сил выбиваемся. Зарплата у нас минимальная. Готовы с любым поменяться работой, любому уступить свои места. С утра до ночи под этими Камазами постоянно за рулем, целыми днями. Работа тяжелая, очень тяжелая. Напряженный график. И вот они бастуют против чего? Против цены на мусор. У нас и так не хватает средств. Ни на машины на обслуживание, ни на зарплату нам выдают ее с задержкой. Постоянно получаем постоянные Проблема с запчастями, проблема со всем. То есть, чего они хотят добиться, понять очень тяжело. Удивляет работников коммунальной службы и сам подход вождей коммунистической партии из Минского района к проблеме вывоза мусора. Критика без предложений, слова без конкретных действий. А критика без предложений – это просто треоп. Ну, я извиняюсь за такие некрасивые слова. Это не деньги. 20 копеек в день, 24 копейки в день на человека. Неужели мы… Не, ну, не, не выносим, не потребляем мусора настолько. Пока коммунисты митинговали, на балконе за происходящим наблюдал еще один борец за правду. И так ему хотелось туда, к своим бывшим однопартийцам, чтобы вместе с ними покричать микрофон о ужасах, которые творят в районе, мажнавладьцы, прогрившиеся у владного корыта. Но, увы, такой ход коммунисты ему не проплатили. Может быть, потом, после митинга? Тогда наверняка в очередном номере газеты появится статья с ложкой дегтя в бочке меда коммунальщиков. Проблема вывоза мусора стара как мир, но ее решение еще слишком молодо, чтобы говорить о стопроцентном успехе. То, что тарифы на вывоз мусора абсолютно обоснованы, доказывает и существующие расчеты государственной инспекции контроля за ценами, и процесс их обсуждения с населением, публикации в районных газетах и принятие тарифов депутатами миевского городского совета, кстати говоря, не без участия представителей коммунистической партии. Листовки с четким описанием вышеуказанных действий коммунальщики вручили митингующим представителям от «красных», как они называют себя правых сил. Но всегда ли правые правы? Забота о народе нет, пишется в листовке. Предвыборный синдром. В преддверии выборов, когда ну, все знают, что осенью грядут выборы в Верховную Раду, и по заказу своих политических соратников из высших кругов партии, они решили сделать себе политический пиар на мусоре. По моему мнению, это равносильно что э, зарабатывать себе пиар или зарабатывать какие-то политические дивиденды на больных и нищих. Э, существующий тариф в районе – это уже аксиома. Она, он не может быть понижен, потому что в расчетах э, были заложены самые минимальные потребности предприятия. Никакой рентабельности ничего. И сегодняшний этот митинг и те люди, которые пришли, коммунальщики, которые пришли отстоять свое право на нормальную жизнь, свои зарплаты. Мы, вы же прекрасно видите, что коммунальщиков пришло в пять раз больше, чем представители коммунистической партии. Я хотел бы еще в очередной раз при помощи средств массовой информации обратиться к населению района, чтобы не поддавались на провокации небольшой группы людей, занимающихся политикой а все-таки оплачивали услугу по вывозу мусора, потому что это услуга обязательная. И тот пример, который показывает коммунистическая партия, не оплачивают эту услугу. В общем-то, говорит только о том, что они хотят жить на свалке. Судебный иск, врученный директором коммунального предприятия «Змеев сервис» Дмитрием Щелоковым, председателю Змеевской коммунистической партии Владимиру Наточему, и есть прямое подтверждение того, что не хотят платить по счетам люди под красными знаменами, нарушают санитарные нормы, пренебрегают законом. И все это как-то не по-коммунистически. Не те это герои 20 века, которые честно трудились, воевали и строили государство. Скорее всего это призраки, призраки коммунизма, пришедшие из Европы, пытающиеся подорвать нашу экономику, но пока, слава богу, только непопулярной демагогии.